5. Правильно. Давай. Ты уже 2 раза, ты подавал 2 раза. Даже 3 уже подавал. 7-6. Это уже как? Это как? Я понимаю. Я хочу хоть с кем. Здесь мы со мной играли. Я с той не играла. Чего? Это всегда 1 на 1. Ну да, желательно. А кто со мной будет, мне не важно. Не хочешь, не надо. Крутите. Дает номер. 6. 4, да? Тогда кто сдаёт? 6, 5.